в 2013 году вступил в незаконные боевые формирования. Вот. Посмотрел по телевизору, как захватили Славянск, через два дня я поехал туда, встретил своего знакомого. Он, можно так сказать, пригласил меня в эти незаконные боевые формирования. Я вступил. <связывался> занимался тем, что таскал мешки, занимался кто с работами, занимался укреплением славянского, так сказать, -дела. вот После освобождения Славянска мы уехали в Донецк. Я увидел там наркоманию, алкоголизм. И полное, в общем, распущение человека. Вот. Потому нам с ними было не по пути, я вернулся назад. Итак, я воспользовался программой СБУ. Был я на оккупированной территории, работы там нет, зарплаты маленькие. Я вижу, как там люди живут, те бомжуют, те бухают. В общем, очень нехорошо там было. Когда на свой страх и риск я вернулся сюда, думал, очень боялся, что меня, в общем, закроют в подвал, куда-то будут пытать. Но все оказалось не так, все оказалось намного лучше. Вот. Никто меня не трогал. Воспользовавшись этой программой, я дальше живу, работаю и все у меня хорошо. И вас призываю также вернуться домой. Тех, кто находится в оккупированной территории, возвращайтесь домой. Все будет хорошо и никаких проблем у меня не возникло и у вас тоже не возникло. Теперь я ожидаю решения суда об освобождении от уголовной, от уголовной ответственности. И нахожусь дома.